Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Мир, природа, жизнь. Сегодня вот решила в лесу распалить такой костерчик и немножко погреться. Набросала веточек, газетку порвала. Сейчас попробуем, получится ли, потому что влажные довольно-таки дрова. Не знаю. Сейчас посмотрим. Очень влажные, прям мокрые. Не знаю, разгорится ли. Вот видите, какие они все в снегу. 0 градусов. И очень-очень большая влага. Вот они все снежные прям. А то бывает, газетка догорает, а дальше огонь гаснет. Так можно и хлебушка пожарить. Вот. Пока вроде разгорается. А там, не знаю, вот видите, какие. Вот. Наверное, рано эту, конечно, сейчас она потухнет, надо убрать. Ой, дымит как сильно. Не знаю, что-то не хочет гореть. Даже уже и газетка влажная стала, представляете? О! Дымит как. Не хочет разгораться. Ну, посмотрим. Ой, вот еще газетка. Уже лучше мороз, конечно, чем вот такой вот 0-1 градус. Не знаю, получится или нет. Видите, даже газета не горит. Тухнет. Когда разгорится, он как бы потрескивать должен. Но что-то, друзья, не потрескивает. А веточек хороших я набросала. Смотрите, сосновый лес и много довольно-таки бурелома. Вот он. Везде здесь приготовила уже. Гаснет, друзья. Что делать? Сейчас еще одну газету возьму. Не хочет гореть. Сгорела газета и все. Пойду еще одну газетку возьму. Ну вот, положила я еще газетку и сверху набросала таких маленьких веточек. Сейчас попробую еще раз поджечь. Посмотрим, что с этого получится.
Вот даже бумага, она влажноватая, но никак не хочет гореть. Короче, надо брать, друзья, уроки выживания. Ну, кстати, снег вот я расчистила под костер. То есть здесь уже мох внизу такой. Вот. Что-то не хочет и бумага даже гореть. Вообще непонятно. Либо бумага у нас не такая, а пластиковая какая-то. Вот, друзья, с этой стороны видно, как разгорается. Видите, сверху веточек набросала маленьких, чтобы когда бумага разгорелась, они начали гореть потихоньку. Не знаю, посмотрим. Не потрескивает вроде еще, да? А вроде как и начинает потрескивать. Ну, конечно, если сейчас потухнет, я уже, наверное, его навряд ли распалю. Не знаю даже, что сюда можно подбросить. Какие веточки. Вот она, кора тоже такая влажноватая, видите. Может, еще листочек добавить. Пойду еще за листочком. Видите, гаснет и все. А нам надо разжечь, конечно. Нельзя, чтобы гасло. Вот даже бумага не хочет гореть. Столько я уже ее спалила. Ни в какую. О! Сейчас опять бумага сгорит и потухнет. Ну вообще, как же его разжечь-то? Практически у меня уже и листочков не осталось. Сейчас еще раз попробую поджечь. Пока туда-сюда побегал, дрова пособирал, уже как бы и согрелся. Уже и костер можно не полить. Но хочется еще, знаете, хлебушка поджарить там.
И веточки уже сухие, маленькие. И не горят. Не хотят гореть. Ну, посмотрим, он сейчас распалится. Ну никак не идет. Вот, друзья, уже минут 10 мы с вами пытаемся разжечь костер. Но он никак не хочет гореть. Даже, видите, вот такая вот сухая травка, и то не горит почему-то. Как бы на вид сухая, конечно, так она влажноватая. Не знаю я, где брать сухую здесь. Ну вот такие дела. Сейчас целый коробок спичек потрачу и не зажгу. О, вроде что-то начало потрескивать, да? Это, наверное, травка это потрескивает. Итак, друзья, посмотрим. Да, травка потрескивает. Но она сейчас, понимаете, тоже может сгореть. Все. И опять получится то, что потухнет все. Ну да. Ну вот, ребята, ни в какую не разгорается. Ладно, пойду еще сейчас что-нибудь собирать. Может, что-нибудь по суше найду, не знаю. Не хочет гореть, и все.